Любовь моя, прости, Элизабет. Почему же так холодно? Надо будет в следующий раз теплее одеться. Странно. Жизнь не работает. Ну, привет, Тесла. Кто ты? И откуда со мной говоришь? Меня зовут Руслан. И я нахожусь в одном очень уютном месте, о котором никто не подозревает. Ты знаешь, как меня зовут? Знаю. Я знаю ответы на многие вопросы. У кого есть шея, а нет головы? Бутылка. Знает он все. К делу, Тесла. Как я сказал, я знаю ответы почти на все вопросы. Как завести автомобиль без ключа, как отправить утюг в космос, купить самый дешевый MacBook. Что? Потом объясню. Короче, Тесла, я иногда буду тебя вводить в курс дела, чтобы ты смог побыстрее освоиться в нашем сложном высокотехнологичном времени. Это как раз, я думаю, мне совсем не помешает. В таком случае до связи. А почему я вообще здесь оказался? Ведь тут нет никакой электрической энергии. Вот и я говорю, никакого электричества. Ковыряешься тут без света. О, как раз то, что мне нужно. Прошу прощения, это высокотехнологичный прибор. Знаю я, у меня фары из этого сделаны. Что вы натворили? Сейчас будет временной скачок. Это в будущее, что ли, где все машины будут автопилотами? Да ну нахрен! Фух, кажется, пронесло. А мы что, уже в будущем? Мы нет, а вот насчет машины я гарантировать не могу. Моя старушка! Ну, не переживайте вы так. Мы сможем вернуть вашу машину. Буквально через пару часов она появится, ну, правда, несколько в другом месте. Это я стесняюсь спросить, в каком? О, это не проблема. Это можно рассчитать. У меня есть формула. Точно? Ну, или нет электроскопа. Ну, это значит, что нам придется ехать вместе за вашим автомобилем. Прошу. Ух ты, бодро. А ты вообще кто? Я Всеволод. Можно просто Сева. Как-то одет ты странно. Ну, честно признаться, мое настоящее имя Никола, а фамилия Тесла. Это что, розыгрыш такой? Исчезновение вашего автомобиля было недостаточно убедительным. Никола Тесла, знаменитый физик и изобретатель. Собственно, персоной. Машина какая-то для фей. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do do do. А как же ты оказался в нашем времени? Дело в том, что я производил некоторый опыт, и мне не хватало напряжения, поэтому я выкрутил на максимум все свои приборы и вероятно, что-то изменил во временном пространстве. Назад в будущее. Ну, я бы сказал, вперед в будущее. Ты не понял, это фильм такой, ты его не застал. А вы кто такой? Автогонщик, автомобильный журналист и специалист по контраварийной подготовке. А почему тогда вы в гараже собираете вот, ну, то, что вы собираете? Это вот как раскопки, наверное, когда я могу докопаться до родоначальников эволюции мобильности, когда я могу понять,
Почему инженеры создали эту машину именно такой? Почему вот эта функция или этот элемент таким вот образом трансформировались с течением времени и превратились в нечто другое? Никола, и ты наверняка должен со мной согласиться, как человек, познающий природу вещей, что количество интеллекта на планете постоянно, а вот население стремительно растет. И в автомобиле, наверное, также. В старых машинах намного больше жизни, чем в новых, хотя новые намного умнее. Ну, то есть в старых больше души, в новых больше технологий. А почему вы стали восстанавливать именно «Москвич»? Ну, тут, наверное, два фактора. Первый – это случайность. Просто увидел я печально стоящий, ржавеющий автомобильчик на улице, мне стало его очень жалко. А с другой стороны, ведь «Москвич» – это удивительный автопроизводитель, о котором мы почему-то не всегда хорошего мнения были в свое время. Да, там были опелевские корни, безусловно, но, как показывает практика, у большинства стран вот эти вот конструкции автомобилей – это все-таки заимствование. Это касается и американского автопрома, и японского, и китайского, и какого угодно. Машина, которая создавалась как массовое транспортное средство для страны, пережившей войну. То есть это совершенно другой подход. «Москвич» обладает уникальным дизайном, на мой взгляд. Этот дизайн, он в какой-то степени отражает эпоху оттепели, там 54-й, там 55-й, 56-й год, когда все стало по-другому, когда люди вздохнули, появились новые направления в искусстве, появились новые фильмы. То есть это как бы машина, создающаяся счастливыми и профессиональными людьми. Но они, по крайней мере, хотели быть такими. Вот. И это на самом деле здорово. Ну и, конечно же, удивительно в «Москвиче» то, что машина изначально создавалась с огромным запасом на модернизацию. По сути, даже у завода была собственная программа, в соответствии с которой человек, купив там базовую 401-ю модель, мог плавно, покупая киты, так называемые, у завода, довести ее до 412. Менялся мотор, менялась коробка, менялся подрамник, менялся кузов. И вот так вот потихонечку. То есть фактически это та же модульная платформа, о которых сейчас автопром говорит, но несколько в иной концепции своего развития. Что бы мы ни говорили по поводу того, что «Москвич», там платформа, не платформа, Китай, не Китай, какая разница? Ой, вы смотрите мое видео, но, кажется, не подписаны. И что, лайк не поставили? Вам не стыдно? Мне было бы стыдно. Подписывайтесь скорее, ставьте лайк, жмите колокольчик. Это не трудно, а нам очень поможет. Ждите новых видео. Приятного просмотра. Для нас важно другое, что на базе существующего исторического производства продолжается выпуск автомобилей. Небольшая справка об автомобиле «Москвич 3И», которую мне удалось раздобыть. Машина представляет собой почти полную копию бензинового брата, за исключением силового агрегата и кое-каких особенностей комплектации. Интерьер отличается цифровой панелью приборов и шайбой выбора режимов RPD. Что бы это ни значило, запас хода заявлен в 410 километров. Есть несколько методик расчета этой величины. К примеру, устаревшая европейская NEDC и современная китайская CLTC. У «Москвича 3И» паспортные 410 километров измерены по современному международному стандарту WLTP. И в пересчете на китайскую методику пробег составил бы порядка 500 километров. Неплохо. Поэтому к «Москвичу» я испытываю, уважение и в каком-то смысле, может быть, и даже сострадание. То есть мне хочется, чтобы этот бренд не пропал, чтобы он остался, чтобы мы могли видеть какую-то эволюцию мобильности. Да, это прививка с Востока, но тем не менее это машина любопытная, машина интересная, машина технологичная. Если мы говорим об электрическом автомобиле, то, конечно же, это некий новый шаг, новая ступень, и сделать электрический автомобиль
не так просто, как это кажется на первый взгляд. Этот автомобиль обладает существенно более высокой удельной мощностью. У него очень большой крутящий момент. Крутящий момент – это проблема для всех, потому что это всегда провоцирует какие-то скольжения, потери стабильности, потери управляемости. Значит, системы активной безопасности должны работать очень правильно, очень эффективно и очень быстро. Ну, то есть это сложная инженерная задача, сложная концепция и, я думаю, достойное уважения. Вот. Средняя скорость цикла WLTP составляет около 50 км в час. И на результатах сказывается в том числе рекуперация энергии. А как мы помним, рекуперация – это когда на торможениях электромотор в режиме генератора запасает энергию в батарее. Автомобиль имеет литий-ионную батарею емкостью 65,7 киловатт-часа, в то время как в китайском аналоге стоит 55 киловатт-часов. Есть таки разница. Это что же такое получается? С мощностями свыше 68 лошадиных сил «Москвич-3И» не может работать дольше получаса? Фактически да. Но ведь на самом деле пиковая мощность обычно и не нужна длительное время. Так, для равномерной езды на скорости 80-90 км в час «Москвич», по данным его расходомера, использует примерно 17 киловатт-часов на 100 км пути, что эквивалентно средней мощности на уровне 23 лошадиных сил. Большие значения нужны, во-первых, для интенсивных разгонов, но они не бывают затяжными, а еще для езды с большими скоростями. Производитель заявляет максимальную скорость больше 140 км в час. При этом не ясно, как долго он может двигаться с ней. В любом случае, на 140 км в час батареи вряд ли хватит надолго. А по управляемости электрические автомобили, вот что можно о них сказать, как пользовательский такой опыт, в том числе опирающийся на спортивное прошлое ваше? Управляемость электрических автомобилей – это тема отдельного разговора. Во-первых, у них есть огромный плюс. Как-то ни странно, это большая масса и низкий центр тяжести. Вот, большая масса позволяет прижимать колеса к дороге очень плотно, низкий центр тяжести позволяет получать очень хорошие характеристики управляемости. То есть автомобиль не склонен к кренам. При наличии хорошей подвески, а это в любом случае возможно, хорошие подвески изобрели уже давным-давно, вот, при наличии хорошей подвески можно без особых проблем добиться от автомобиля, практически спортивной реакции на действия пилота. И это здорово. Мы должны понимать, что фактически любой электрический автомобиль обладает динамикой спорткара. Ему не составляет никаких сложностей разогнаться очень быстро и тем самым не просто удивить, а может быть даже и испугать водителя. Поэтому, несмотря на то, что автомобиль может казаться таким спокойным, милым и пушистым, это не так. Это жестокий мир электричества, это совершенно невероятная возможность в любой момент времени ускориться, потому что у электромотора крутящий момент практически от нуля до бесконечности одинаково высокий, максимальный. И это действительно машина, которая требует к себе внимательного, бережного отношения. И, конечно же, желательно, чтобы человек, управляющий электромобилем, не думал, что несмотря на то, что у него в руках современный и, казалось бы, безопасный электрокар, у него все хорошо. Ему нужно всегда быть готовым к тому, чтобы просоответствовать ситуации, научиться определять правильные точки торможения, научиться правильно нажимать на педаль газа, в меру аккуратно, в меру спокойно, особенно когда наступит зима, потому что коэффициент сцепления снизится, а динамика-то никуда не делась. Гонщик должен быть сильным или умным? Конечно, он должен быть сильным и выносливым. Зачем ему быть умным? Скорость реакции у человека составляет от 0,3 до 1,7 секунды. Это мы говорим о спортсмене. Причем скорость реакции зависит от физического состояния, зависит от степени концентрации на процессе управления автомобилем, но как-то неудивительно, наибольший вклад в скорость реакции вкладывает уровень интеллекта. Возникает вопрос, почему? А все просто. Дело в том, что умный человек в единицу времени, человек с высоким интеллектом, в единицу времени обрабатывает намного больше информации, чем человек просто сильный, скажем так. И поэтому, естественно, мы понимаем, что автомобиль двигается на скоростях, к которым человек просто не приспособлен в процессе всей своей эволюции. Если там посчитать, то на скорости 60 км в час автомобиль за секунду преодолевает, 17 метров.
Ну, кажется, приехали. Похоже на то. Итак, резюматор. Электрический «Москвич» 3Е. Производство новых автомобилей «Москвич» в Москве имеет две цели. Приучать людей к электроавтомобилям и налаживать собственное производство на платформе восточного аналога. Будем надеяться на более глубокую региональную адаптацию. Сам автомобиль хорош почти всем, кроме цены. На электрическую версию она пока откровенно кусается. Утешают лишь бесплатные парковки и зарядки. Будем ждать новых программ государственной поддержки. Ну а на этом запись окончена. Ну что ж, электроскоп. Благодарю вас. Рад был знакомству. К сожалению, время мы ограничено. Всего доброго. Так он же не на ходу. Мне что, эвакуатор, что ли, вызывать? Твою мать. Эвакуатор. Машина для фей, говоришь? Чего?